Всем привет, вы на канале Клевер, и сегодня у нас продолжение видео на подобную тему, как настроить звук под любой микрофон. Сегодня мне попались такие два микрофона, которые мне дали в использование. Это АКГ и Шурик. Два микрофона звучат по-разному, но мы применим те же самые настройки, как и в прошлый раз. А именно такое. Именно те настройки, которые мы уже делали, то бишь в прошлом видео, но применим их к данным двум микрофонам. И посмотрим, что из этого выйдет. Так, сегодня я покажу, как вам настроить все-таки уже вот такой вот микрофон. Это АКГ, получается на него вот такую штучку интересную, уровский микрофон, мы его тоже проверим, как это будет захватываться со звуком. У меня есть вот такой интересный инструмент, который, ну поняли, гондончик для самого микрофона. Вот, как я и обещал, действительно вот так получилось. Недавно мне предоставили, можно так сказать, в личное использование данные микрофоны. Вот, к ним шел, получается, предусилитель для микрофона, чтобы он, по крайней мере, как-то работал. Ну и все причиндалы. Сейчас осталось только разобраться за стойкой, чтобы его зафиксировать, типа гуся, да, чтобы он стоял здесь перед лицом где-нибудь вот тут. И уже я не ложил его на стол, как он сейчас у меня лежит на столе. Не знаю, захват звука должен быть неплохой, но и не заебатый. Но при этом я сделал еще одни настройки. Чуть-чуть все-таки мне пришлось их подредактировать, в отличие от того, что у меня было, когда я захватывал звук именно с веб-камеры. Теперь мы продолжаем с настройками самого OBS. Что мы делаем? Мы опять же нажимаем на шестереночку, все, заходим в фильтры. Вот мои настройки. Как в прошлый раз я вам и показывал. Давайте я уберу все эффекты, чтобы начать, чтобы понять, что происходит. Насколько, то есть, надо ли мне это или нет. Но в данном случае, я думаю, все-таки мне надо перейти в наушники, включить данную функцию, чтобы я слышал себя в наушниках. Вот, и буду потихоньку включать, чтобы с этого ориентироваться. Может быть, даже эти настройки для данного микрофона-то и не нужны. Давайте я сейчас приостановлю. Так, ну я перешел в наушнички. Давайте мы посмотрим, как это звучит все-таки. Я сейчас выставляю штучку эту, расширенные настройки, включаю, чтобы я слышал свой голос. О, заебись. При этом он начал шум писать, блядь. Ну ладно. Еще вот слышу как эхо. Ну ладно, заходим снова в фильтры. Так, убираем шум. Все, уже появился минимальный шум, такой типа воды какой-то. Так. И ставим сразу шумоподавление 2. Все. Но появилось вот это эхо. Но опять же эхо из-за того, что я свой голос продублировал. Ну, по крайней мере, цикличности нету. И это самое главное. Так, пропускной уровень шума. Все. Дальше эквализация. Вот, открыть его. Вот, в данный момент я убрал высокие частоты, как было в прошлых. Так, а давайте попробуем. Вот так, диапазончик. Так. Ну этот диапазон мы уберем другим макаром, то бишь DS. Вот здесь я как бы вернул басовую часть. Видите, вот басовая часть продавливается. Ну, это нормально. Почему вот давятся вот эти части? Есть вот такой ползуночек, который увеличивает срез. Вот. Мой голос становится прозрачней. Ну ладно, я верну, чтобы было все как первоначально для меня. Дальше я повешал снова плагин DS.
Я уже здесь себе пресетик сделал, сохранил его специально на всякий случай. Дальше я повесил, как я и говорил, компрессор. Дальше идет мультибэк компрессор. Так, открываем. Вот, видите, он как бы возвращает то, что мы потеряли эквалайзером. Заходим все-таки в лимитер. Он не должен так сильно давить. Вообще, люди говорят, что хорошо, когда давится до -6. Но, как по мне, заебись вообще. Так, здесь же ставим True Peak Limiting. Дальше реверб пусть так и остается. Потом я повешал после всего. Вот, эквалайзер. Здесь он работает именно вот таким макаром. После этого я еще вешаю экспандер. Ну, здесь такие вот настройки. Обязательно ставим не RMS, а пик. А теперь я захожу в настройки, расширены, и убираю вот это все. Вот теперь вот так мой голос звучит, чистенько, охуительно и заебитлс. Заебитлс. Когда это я зафиксирую перед лицом, он, как вы слышали, будет звучать явно естественней, плотнее, потому что появятся вот эти басовые моменты. То еще вам хотелось бы показать в данном уроке? Ничего, все я уже показал. Вот такие вот пирожки с котятами, ребятишки. Так что с данными настройками вы можете настроить любой микрофон, любой. Вот он один. Вот он один. О, отлично. Ну, блять, отлично. Даже очень хорошо. Ну вот так. Так что имейте в виду, что можно делать, говорю, с настройками в OBS. Это также работает в любом секвенсоре, даже Fruity Loops, Ableton Live, там Logic, Cubase. Все это работает. В принципе, все мы решили. Я все-таки считаю, что самый удачный микрофон в моем положении пока все-таки от АКГ. Динамический пока не особо мне понравился, но у него есть свои плюсы, он приятно пишет вблизи. Этот же пишет и далеко хорошо, и при этом он хорошо пишет и вблизи. Надеюсь, данное видео вам понравилось. Вы все-таки поняли, что можно применить данные настройки к любому микрофону. Хоть это будет встроенный в веб-камеру, хоть это будет внешний, как в моем случае это АКГ. И Фурик, которых я показал, что те же самые настройки, в таком положении, как у меня стоят, можно настроить любой микрофон и добиться очень хорошего результата. Надеюсь, данное видео вам понравилось. Всем, кому понравилось, ставьте лайк. Если кому-то это помогло, тоже ставьте лайк. Не забывайте подписываться на канал, оформлять колокольчик, делиться данным видео с друзьями. Спасибо, кстати, кто на меня подписывается. Нас уже 56 человек. Это, конечно, приятно, но комментарии тоже надо оставлять, ребят. Какие-то мысли, что вы думаете по этому поводу. Я пойду дальше играть в Devil May Cry 5. А вам всем хорошего настроения. Берегите себя. Давайте, ребят. Пока.